Давайте узнаем, почему палочники идеальные питомцы. Они не требуют сложного ухода. В отличие от многих других экзотических животных, палочники не нуждаются в специальных лампах и сложных террариумах. Питаются они исключительно растительной пищей и листьями многих растений. Но важно помнить, что на некоторых листьях встречается опасный грибок, поэтому важно следить за этим. Они обладатели прекрасного характера. Эти крошки совершенно не агрессивны и не кусаются. Завораживающая маскировка. Их способность имитировать ветки и листья просто поражает воображение. Это явление называется фитомимикрией. Не требует больших затрат. Палочники – бюджетный вариант для любителей экзотики. Чем же еще могут удивить эти маленькие создания? Палочникам принадлежит рекорд самых длинных насекомых в мире. Молодые палочники во время линьки могут восстанавливать утраченные конечности. Многие виды палочников способны размножаться без самцов. Приходите в зообункер, чтобы увидеть вживую этих уникальных созданий.